М да. Что-то зря я с утра вышел. Ни одной тюлочки. У -у -у. Привет. Привет. А можно с тобой, ну, меня зовут Виталий тебе Виолетта Малина. Може, Евгения, там. Диана. О, Дианочка. Я люблю спортивный чулочек. Да. Слухай, може поедем до тебя в спальне, настроим марафон. С тобой. Нет, ты какой-то неспортивный. Че я не спортивный. Щоб ты знала, я в школу до седьмого класса ходил в спортивном костер. Нет, ти не понятно. Мне надо. Парни, которые показывают результат. победителя. А есть, есть результаты. Я победитель дворя в конкурсе, кто больше съест зеленых огорехосов. Так, Виталька, вот когда ты мне покажешь медали, тогда я поверю, что ты спортсмен. Не может пройду с тобой вечер. да? Хорошо. Уже можешь ставить простыни. Более. Ну что, теперь ты понимаешь, что я чемпион. Ничего себе, поздравляю. Так что давай, может, за каждую медальку по одному разу. Да. Батю, я сказал, что твои медали не прокатят. Так что тузик перед тем, как попутить в постели, надо попутить в спортзале. О, сам ты неудачник. Так, а ну, разъедись, шпроты. Сейчас. Сейчас. Хай повисить, трохи просухне. Да. Покажи тюлечке кольцо, и она будет прыгать от радости. Класс. А можно и я прыгну? Только вы мне на матрас сразу. Ой, телочку положить, чтобы я на ней приземлился. Все хорошо, что я поролон все время туда подкладываю, чтоб телочкам нравится. А то бы ставься бы самого главного. на глазам не верю. Ты начала вести здоровый образ жизни, бегаешь по утрам. Нет, я, я, просто с автопати вернулась. Энергия прям пре. пойду догоню его. О, я люблю гибких тюлочек. Привет. А можно я с тобой еду? Ну, <свист> меня зовут Виталий Котмек. Лия. Анжела. Настя. Так, посторонние, пожалуйста, покиньте зал. Так, я не посторонний, я Виталий. Шу. <свист> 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 Виталик, чего ты стоишь? Возьми ленточку. А, я, я сейчас. Что <р içinde violininding warfare> то о, я похож на куклу? Что вы смеетесь? Зато через неделю я превращусь в прекрасного мотылька и буду зажигать с ночными бабушками. <иб> <Imperial Ф> <tense> Слышь, давай залезай до меня вместе покрутим. Класс. Так, а, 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 а я все штука я что-то не могу остановить. Э, выключить кто за эту кужу жалку. Ты мне сразу понравилась, да? Я ради тебя даже могу не спать. Да, она какой? Продольный или поперечный? На оба сразу. Да. Давай, дивись. Только помоги чуть-чуть. Ещё-чуть. Все, чуть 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 а Мне ты и красивая, чтоб я ради тебя рвал в себе все самое ваше. Это шутка, шутка. Сегодня вечером я твой. Я не поняла. Ты что, записалась в сборную по художественной гимнастике? Извините Но у меня сегодня была просто восхитительная ночь с выпускником. Куча баба! Класс! Супер вообще! Иди отсюда. Это место для борцов. Шо, я тоже борец. Я тюлочку мужу, на первом свидании на лопатке положить. Да. Так может ты не с тюлочкой со мной поборешься? Ну, ладно. Капец, что вы мне дали? Я похож на японскую хипстер. Ладно. А что ты такой рукой э, стучал по полу? ну бати, что ее давно не пылесосили, только пылюку поделал. Молодец, ты же так научился бороться. Камасутру знаешь, там все захваты нарисованы. Я не понял, это что кокаин? Куди смотрите ті допінгові комітети? <тас> Ой! Та що я такого зробив? В принципі, воно поняти який спорт без травм. <фух> О! Так. Не понял, що там укурветься уже. Что, слаб в руках? Кто я? Зато сильный в постели Ну, давай поборемся Я не против И а тут? Я думал, что в постели на шелковых простынях Испугался? Кто я? Давай, ставь руку Только так, проигравший достается победителю в общем, беспроигрышный вариант. Я yes. так oh. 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 so понимаю, что доминировать в постели в меня не получится. Сегодня вечером я твой. Oh. Это что, мы с тобой поставим новый мировой рекорд? Евгений, да, знаешь, что просто не надо вот составить машины там, где а, не надо. Давай. <плевод> Харея, Евгенина, помоги лучше тебе металлолом до да, приемки дотащи. Да, Давай. Здрасте. <плевод> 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 Пробудится на телочках. Ты разбыла мне сердце. Сегодня вечером я твой. Ах. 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 Ах, слабак. Все, пока. Пока. Привет. А можно с тобой? Ну, мы не звать Виталик. Бери ракетку, подавай. <свечес> А? а ты неплохо играешь. Понятное дело, я себе так уже... Я бы с тобой бы каждую ночь бы играл бы. Так, чтобы все соседи завидовали. Вообще-то, перед соревнованиями спортсмены не спят с девушками. Нет, под, подожди. Так это что получается? Я уже 30 лет готовлюсь к соревнованиям? Так, а сегодня вечером я твой. Ой, ну кто ж так бьет, Богдановна? Замах рубы сильнее, ракетку крепче держи. И давай, пробуй, давай. Опа-на! Ну? Так, отдай а мячик. Мячик на теннисном корте будет. А сейчас главное отрабатывай силу удара. Гляди, учись, пока я жива. Мой девиз – быстрее, выше, сильнее. А мой девиз а, з тюлечками быстрее до мене додому. Ти бы номер свой поправив. Це, по-перше, не номер, а количество тюлечок. І скажи спасіба, що я ще не дописав тут свої законні два нуля. Ну, щоб ви не комплексували. А можна з тобою? Ну. Меня зовут Виталий, как Лена. Лена? Леночка. Уф. 43? Так, я надеюсь, что это не количество парней, которые были до меня. Ну, ты бы сначала попробовал мне понравиться, а потом такие вопросы задавал. Ну, а что шо надо, чтобы тебе понравиться? Ну, вот если выиграешь этот забег, тогда понравишься. Сегодня вечером я твой. Так, э, спокойно, спокойно, мусины. Пропускаем дом вперёд. Внимание! Выжать, я сказал! Милиция! Тут человек с оружием! Ой. Откуда здесь извиняюсь. На. Сейчас. На. Репорт-экспрессе прочитал, что на переезде панду поездом сбила. И как? Удар сильный был? Мировой рекорд по прыжкам в Сейчас Я не поняла. А це що такое? Це не що такое. Це моя олімпійська зборна. І повір, ми будемо показувати атлічні результати. Уважає моя олімпійська зборна. Я як представитель Олімпійського комітету квартири офіційно заявляю, Олімпійська база не готова прийняти спортсменів в такому коліст. Тому попрошу вас на сорівнування. По бистрому покиданні даної квартири. Ну ну, мама, ну ты такой душу ти ну, виді. А ти зараз йдеш на тренування постоянною коленями на гречке. На старт. Внимание. Марш. Да. Спорт в страні в плативному состоянии. Стілі, це як в Головне не побіда, а участь. Мені хоч очок би вже поучаствовать в соревнованнях.